теперь волос. Но это все равно первая часть. Ну так, положим ключик. Все, идем. Доброго вам уезжания от нас. И вам доброго. Вы знали, какое у нас будет доброго? Так. Я побуду своей крутой манечкой. Ладно, едем. Короче говоря, доехали. Так, вот мы и доехали. Идем теперь все сдавать в багаж. Так, сейчас мы это все ваше проверим. Ну, тут понятно, много золота. А что там? Сейчас проверим. Так, тут все хорошо, у вас тоже все хорошо. Ого, у вас там денег много. Тогда трогать не будем. Так. Ну да, мы можем идти. Нет. Еще это. Ай, синим надо просветить. Все. Вы готовы, идите. Все. Мне так не разрешил поносить. Так же тебе спина хрустнет. Да, хрустнет. Так, ну проходим, да, проходите свой аэропорт. Вот мы уже и в аэропорту. Так, ну только вещи сдаваем на самолет. Ладно. Так, первая вещь. Вторая. Так. По очереди. И еще одну давайте. Хорошо. Это ведь ваша? Да, ваша. Все. Проходите на аэропорт. Сейчас мы и загрузим. Хорошо, мы проходим на аэропорт. Так, все, идем. Только можно мне сока? Да, конечно. Сейчас мы тебе закупим. Все, спасибо. И шоколадок, побольше шоколадок. Так. Ну, куда мы это все вместе? Вот, ты даже не знаю. Только договоримся, что прям сейчас ты их и ешь. Ладно. Ем. Только ты соком запивай. Ладно. Все, мне больше не нужен сок. Идем. Ну, будем ждать сильно. Ну да, придется. Вы меня не забудьте, это, конечно, я тебе не забудь. Так, какое же наше место? Посмотрим. А, вот же наше. Все. Это наше. Вот это вот спереди. Так. Мы ждем других посетителей. Час спустя. Так, вот наконец-то, да, наконец-то. Эй, дайте мне коктейль. Так, снимай шляпку. Начнется полет через 3, 2, 1. Так, мама, куда мне положить шляпку? Да просто. Пускай тут вот валяется. И эту свою.
Она мне нравится. Ладно, будь вниз. Можно нам еды? А то мы проголодались. Какую вам? Неблагодарный. Ой-ой. Какую вам еду? 2 пончика, 2 арбуза и 1 шоколад. У нас нет 2 арбузов, есть только 1. Ладно. Несите уже наш завтрак. Ну так, чипсы. Немножечко их потроллим. Мелкие это все. Так. Вау, спасибо большое. Тебе же нельзя такое пить. Нет, можно. Мне уже 18. Ой, все, выкидывайте это на крышу жопы. Ну ладно. Ой-ой-ой. Ура, мой апельсиновый сок. Ура, апельсиновый. А где мой арбузик? Вкусно. Мой макшейк. Твой мой макшейк. И папина смузи. Мое молочко. Итак. Мам, мне можно пепси? Ой, ты еще мелко. Какой пепси? Ой, мама. Ладно. Все, идите. Короче говоря, ночью. Так. Мне было поспать. Так, я встал. Еще же 3 часа. Надо спать. Нет, мы же самолет угнали. Может быть, пойдем. Еще богатство сверху. Ладно. А вы тоже не спите? Ой, дядь меня, бабайка. Я на сон. Все идут спать. Почему? Только я один остался тут в самолете. Так. Ладно. Вернуться на свое место. Я засну. Так, ладно, буду все-таки рулить. Все, только 1 остался. Ой. Короче говоря, настало утро. Так, сейчас проверю, сколько времени в часах. Так, 7 утра. Вау, как время так. Ну что, 7 утра. Мы скоро доедем. Вот спроси у того. Вместе спросим. Давай. Ну, ехать было 10 часов. Да, ждите, до поездки 30 минут. Ура! 30 минут. Причем папа будет. Извините. Телефон из рук выронил.
Так. Папа, через 30 минут выезжаем, через 30 же. Ну, папа, проснись. Ну, проснись же. Ай, что? 7 утра. Через 30 минут. Блин, всех надо будить, ладно. Давай о чем-то поразговариваем. Короче говоря, все разбудились. Ай, через 30 минут. Ладно. Я тоже уже выспался. И я тоже готов выйти. Нет. Так, все. Так. Вот мы и приехали. Так, вот мы пришли. Сейчас откроем дверь. Сейчас я открою. Так, все. Заходим. Ура, домик. Ладно, пойдем спать. Или есть. Пойдем поедим. А то мы давно не ели. Давай. Как раз нам одежда скоро придет. Короче говоря, пришла одежда. Нет, она не пришла. А это ждите в следующей серии. Пока. Сейчас пока. Я кошечка Гламур. Мур, я Кися. Я кошечка Гламур. Мур, я Кися. Я кошечка Гламур. Мур, я Кися. Пока. Пока. Сейчас пока будет. Пока.